Всем привет, друзья, и новые зрители моего канала. И сегодня, ребята, я попал в страшный дом, ребята, проклятый дом. И это, ребята, дом слендерины, да, ребята. Сегодня, ребята, я играю в новую игру, ребята, на самом канале. Игра называется House of Slenderina. Да, ребята. Типа больш... большой дом Слендерина, да, ребята. И наша задача... Слендерина, и Наша задача собрать вот этих вот 8 каких-то пазлов и какой-то ключ. С собрать какой-то, или найти, да, ребята? Так, так, добрый здесь ребята, большой дом, ребята, слон так, надо находить какие-то, э -э, я не знаю, ключи, что я не знаю, я давайте, знаю, это, ничего не а, так, добрый, так, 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 давайте шпатрик. А тут двери закрыты, а, нужен ключ, понял,

вот видите, это у нас Анжела, это, это она такая, наверное, была молода. Да уж так. Какая-то комната. Какая-то комната. Тут все. Тут все, -мо, видите. Это, какой-то чувак, -мо, что за картина. Да я пущу. Я им двери закрыл. Двери закрыл, я пущу. Вот. Видите, это, это Анжела, -мо. Смотри,

все, да, ребята, напишите в комментариях, какие хотите, чтобы я еще игры сыграл. Просто интересно, да, ребята, вообще так. Так, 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 ну, подбейте, тут у нас что-то, какой-то подвал или что? Ага. Ага, тут нам нужен ключ, типа, какой-то ключ. Типа, главный ключ, какой-то, типа, ключ. Необычный, какой-то там главный ключ. Особенный, особенный ключ. Да. Так, ладно, я понял. Так, ну-ка. Я кусочек я нашел по контуру. Пазма. -мо, что это? Это что? Это что? Это что, шо, Анджела? Это что, Анджела? -мо. Ты там робишь, ты. Все, ушла. Анджела. Так. Ну это Анджела, да, это. Анджела, да, Анджела. Это лицо, да? Еще один нашел кусочек. Да я не знаю, кто, блин. Ты, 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 можно было ты, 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 Наверное, наверно люблю почитати. Напевно. Так, опа, какой-то ключ нашел, да? А, а, тепер я один плюс, можно какой-то дверь. Давайте вот такой клан. Так. То есть мы открыли и нашли. Типа мы открыли и нашли ключ. Да? Мои ключа какие, да? Уже пазл или нет? Смотри, моё ну иди уйди отсюда! Тогда ты, конечно, резко плаешь. <laughs> да уж. Так, вот ничего не... моё это уйди отсюда! Сандрина, ну, что ты хочешь? Так, вот ничего не маняк, кусочек опаза нет. Няма? Опаза а нет. Так, ещё 8 кусочков надо найти. Ё-моё, мне кажется, надолго, не? Так, у нас есть второй этаж. Вот, видите, я даже не заметил. Никакой шасси нет. Нема пазла. Ладно, пойду, пойду на второй этаж, там проверю. Так, может тут что-то есть? Тут не снег. Тут ничего не может тут что-то есть? Идите на второй этаж. Еще какие-то двери? Ага, двери. А, просто двери, да? А, так, уже три кусочка нашел. Сейчас нашел еще пять. Так, у тебя уже три кусочка Так, это четыре.

ты паук, -мо, жесть какая-то. Иди сюда, я тебя сожру, я паук, я тебя сейчас сожру и тебе подаю, понадаю тебе раз, два. Что ты блин хочешь, блин, паук, -мо, ну если пойдем, ну -мо, ушел, жесть какая-то. Вот это паук хочет меня сожрать, совсем офигел. Так, ладно. Так. какой-то звук. Так, я открыл тут дверь и нашел ключ. Так, ага видите, тут у нас сландарина. Понятно. Тут тут случайного. Так, понятно. Так, ну давайте еще четыре кусочка тогда найти. Так, тут, я не знаю, может уши синий. Что тут был? Где у нас? сландарина? Так. Так, последняя дверь. Опа, тут у нас туалет, так, туалет. Так, ничего нема, но кусочки. Еще три кусочки требуют. Видите, ну, у меня еще три ключа есть. можно три, три двери открыть. А тут я был. Да, не да, да? Да, я, тут я был. А так, Мне еще требует три кусочка найти. Я не знаю, так, требую, все, как и все, все, каждый кусочек. На Что-то блин меня что в двери, что, что в двери у нас происходит? Так. Так, что нам уже? Может быть, да угодно, да, шесть кусочков, еще два. Блин, надо шукать. карты, давайте, ладно. Видите, она с картой, я даже не заметил. Ого! Видите, второй этаж. Видите, коридор тут у нас какой-то. Вообще какое-то помещение непонятное. Вообще, да, тут я еще... Дом, то есть это реально, это реально хаос. Блин, реально большой дом. Реально, тут вообще все, ребята, тут реально такой большой кордор и комнаты довольно огромные. Все, ребята, огромные, реально. Да уж. Так, ну, пушусь, а? А чё, мой тут Ты что, мой юный, стой, бери А что так пугаешь? Блин, лежать какая-то. Так. Нужно нашли щит кусочки, сейчас два. Блин, мне кажется, я надолго, нет? Но... Мне кажется, что мне кажется, что она тоже, не? Так. Тушить кусочки тут шести, не? Где был? Ты, ты уйди с Сандерина, что ты, блин, хочешь? Лаешь, блин. Да уж. Где был? А нет, тут двери закрыты. Мои туши все, не? Ой, е, семь кусочков. Сейчас один кусочек, ребята, и я покажу игру. я туда. Так, может, туши все? Не знаю, я вроде тут был. Не не держать, теперь, теперь, так, так добро, давайте попытаемся может тебе тоже проверял, может тут или нет не может тут здесь. давайте попробуем найти не. Не. не не? показалось, не, так, так, тут тут ничего, не надо, ничего не я не могу найти? Я, я не знаю. Может быть, где угодно. Прям где угодно может быть. Так. Понятно. Эх, ладно. Так, треба шукать, Блин, я где еще не был? Я, я не был. Вот я сюда живу. Жесть какая-то. Капец. Полный капец. Так, ладно. Сын, сын, блин, Да уйди отсюда, что ты? появляется на Да тут вообще, я так понял, вообще тут одна слендерина, и больше никого на не нема, я так понял. Да, все какая то Ты, конечно, ну, тут слендерины живешь одна, ну типа одиночка, так можно сказать. Да очень... ребята, нашел? ребят ты нашел последний кусочек. Вот а его, я его даже не заметил. Тут был прям тут, блин. Да. Ёма, смотри, иди Так, Ага, треба, ага, треба идти вот, ключ в этой коробке или что? Ну, это то, что я собрал 8 пазлов. Или, по, типа, поставить 8 пазлов, типа, в ту коробку. Так, ну да. Так, добре. Так, так, так. Дайте, отсюда, да и ты, я уже запутался. А вот сюда, да? Ну-ка, ну-ка. Ага, а, типа, это пазлы для ключа, вот, вот, и основной ключ. Ага, так, это, наверное, не, отсюда, да? А, да. Ну, видите, это, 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 как называется, этого подвала, подвала, идем в подвал, подвал, если так понимаю. Так, это, это и подвал, и, кстати, тут электромагнитный. Так, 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 видите, это типа основательный, да, подвал, да, да. Ну-ка, что в этом подвале, или это, или это выход? Это выход, да? Не знаю, так, ладно, так, ну-ка. Ну, блин, двери закрылись я, наверное, уже не выйду, я так понял. Я не выйду нет? Я напомню, уже напом... я, наверное, не выйду, да? Ну как? нет. Да? Все, я уже, ребята, не выйду. Так, добре. Ну, у нас, может, тут что-то Так, нам надо что-то Да, ну как? Какой-то сундук непонятный. Вообще, тут, ребята, такой подвал. Мне, кстати, напоминает вот эту вот игру, вот эту я играл. Слендерина в подвале. О, ну, сландарины за целых, да. подвал, типа. То есть, я похожи, кстати. Смотрите карта. А, видите, тут уже по-другому. А типа, а вот тут я, типа, вышел, и тут у нас помещения вот такие вот. Понятно. Так, ладно, надо что-то найти. Что туда? Сландарины тут непонятно откуда появились. Не красные сландарины могут красно. тут появляться, и сечения. Я не знаю доме-то она появлялась, ну типа, ха, ну типа она там, где я вышел с подвала, О, я не знаю, она может появляться чего Думаю, кто меня напугал. Так, тут ничего не надо. Так. Опа. Того? Опа, ребята. Опа, ребята. Опа, ребята. Опа, ребята. Опа, ребята. Опа, ребята. Опа, куда этот клон. Тут, ребята, курдор. Понятно. Так, добрый, давайте, ребята, в Не Немного пока найти. Этот клон начал что-то что чтобы что-то сломать. Возможно, я не знаю, это Так, кстати, да, да, кстати, да ребята, Сандерина тоже тут появляется. Я думаю, что она тут не будет Но она тут появляется. Так, добрый, ребята, давайте попробуем что-то найти. Так, вот тут у нас тоже какой-то проход есть. Так, давайте поднимемся. Так, так, так. Видите, ну -ка. Тут, ребята, просто стена. Просто стена, я даже не заметил. Я убежу вот сюда, сюда, так. Значит, надо идти вот туда, в ту сторону. <как> так. Ну, понятно вообще, куда идти. Ну, подвал не такой прям большой. Все-таки, когда я играл в Сандарину социала, там прям, прям, да, реально, огромный подвал. Да. Так, добренько. Да. Давай, мы ты соседи. Вот Че тут был? Не разумею. А, не разумею. О, ребята, дверь какая-то, дверь какая-то. Опа, открыл. Опа. Ломом открыл. Так, ребят, открыл. Опа, видите, паутина, да. Ну это подвал. Чего я удивляюсь? Опа, какой-то сундук. Ну давайте откроем. Опа. Какая-то записка. -мо, видите, ребята, это. Это Слендерина. Это Слендерина, Анджела. И вот это вот, это как Слендермен. Это, ребята, типа семейка, да? ⁇ -мо ⁇ так. Кто писал нажатый? жаку? ⁇ -мо ⁇ видите, ребята, вся, вся семейка. ⁇ -мо ⁇ вот это, ребята, концовка. Да, ребята, вот это концовка. ⁇ -мо ⁇ Жесть какая-то, The End. Типа там писала нажатый. Видели, ребята, вся, типа, вся семейка. Да, ребята, вот это жесть. Прикольно, ребята. но ну, я думаю, на этом мы закончим. Кстати, да, ребята, напишите, ребята, в комментарии, хотите вы продолжение? Мы можем попробовать пройти, ребята, на сложности, да, ребята. Ну, типа, я прошел на Изи, а тут есть еще, ребята, Медиум и хард. Напишите, ребята, в комментарии, хотите вы, ребята, продолжение? Ну это, на этом, в принципе, на этом все, ребята, в принципе, на этом все, ребята, прямо сейчас поставьте лайк, подпишитесь на канал, если вы уже не покупаете, все, ребята, на этом все, ребята, всем пока!